Всем доброго дня! Вы опять на канале Бакинские помидоры. Я приветствую наших подписчиков и гостей. Пожалуйста, садитесь поближе к каминчику. Как раз об этом камине я и собираюсь поговорить, который я сделал лет 20 тому назад. Я не буду говорить, как я его делал, поскольку камины много разных, много информации, вы спокойно можете это найти и прочитать. Я буду говорить совсем о другом. А именно, недавно меня пригласили знакомые. Поскольку этот дом весь я построил сам, они пригласили мне показать свой новый дом, который они только строят. И когда я зашел в гостиницу к ним, большой дом, красивый, большой, почти олигархи, камина я не увидел. Потом до этого меня тоже приглашали тоже посмотреть, ну, чтобы просто я мог как бы взгляд со стороны, свежим взглядом посмотреть и дать какую-то оценку. И тоже камина не увидели, тоже расстроился я. И еще у меня были пару таких случаев, и я понял, что многие не понимают, для чего нужен камин. Вы понимаете, поскольку сейчас системы отопления очень продвинутые, а камин дело неэффективное, люди считают, а зачем нам камин? Это самая большая ошибка. Если вы посмотрите в европейских странах, у всех стоит камин. Камин это раньше делали для тепла. А сейчас камин делают не только для уюта. И основная прелесть камина, основное преимущество камина, что в комнате, где находится камин, всегда свежий воздух. То есть в этом помещении не нужно проветривать. Вентиляция. Да, вентиляция, не нужно делать вентиляцию, всегда свежий воздух. Это основное преимущество. Вот обратите внимание, как у нас находится диван сейчас. Он находится приближен к камину. Для чего это? Чтобы мы зимой это всегда делаем. Летом мы сдвигаем диван вот в этот угол, в стенку, и он находится там. А зимой он находится здесь, это и уютно, и гораздо теплее, поскольку мощность излучения от камина и вообще мощность излучения светового потока обратно пропорциональна квадрату расстояния. И еще, отопление нужно прогревать всю комнату, а камин прогревает локально. То есть, если вы пришли с холода и хотите быстро прогреться, идеально это сесть у камина. Кроме этого дивана, у меня есть еще вот такой вот пуфик, который я хотел класть. Кладу ноги вот так вот и, придя с холода, прогреваю. Это не выпендрёж, друзья мои. Это очень удобно и очень правильно. Вот камин бьет локально, и он быстро прогревает тело инфракрасным излучением. Вот в основном об этом я хотел сказать. Есть еще масса других преимуществ камина. Уют, там всякие, удобно собираться. И это наше любимое место. Не только как... Греет не только физически, но и духовно. Да, но и духовно греет. И основное наше рабочее место, вот благодаря вот этим столикам, которые очень удачно придумала моя супруга. Это, в принципе, ее место. Сейчас я на нем сижу. Она снимает. Вот она сейчас вышивает свою картину. Вот так мы с моей подругой пьем, супругой, подругой пьем чай и около каминчика и смотрим доктора Влада. Всем рекомендую. Полиция задержала главного редактора «Спутник Турция». Ух, что там? Я работаю вот здесь. Всякие у меня клавиатура здесь, чертежи, там бумаги. Вот мы ничего здесь и не меняли. Вот как есть, так есть. Вот. Единственное, я развалившись вот здесь работаю вот так вот. Ну, когда как. Да. Всем спасибо. Вы были на канале Бакинские помидоры. Приходите в гости на канал еще раз.
Ya did that tita ta shed it ta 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 shalama pas te de bom bom 7 bom 7 bom la la